Добрый день, уважаемые дамы и господа. Сегодня мы проводим, которая называется о том, что, в которой мы говорим о том, что Крымско-Татарский ресурсный центр разработал электронную базу данных о жертвах Крыма. Итак, на фоне коронавирусной инфекции мы часто говорим, в начале апреля активным был вопрос, связанный с обменом военнопленных, так называемый апрельский обмен. И опять же, мы много слышим различных нареканий о том, что в очередном обмене не оказалось представителей крымских политических заключенных. Как я говорил еще в ноябре месяце, ситуация связана с тем, что данные обмены, как декабрьские, так и апрельские, они проходят в рамках нормандского формата, нормандских договоренностей. И, соответственно, конечно же, здесь речь идет в первую очередь об обмене, связанных с Востоком, связанных с Ордло. И, соответственно, совсем недавно я делал блог, в рамках которого четко пытался разъяснить эту ситуацию и говорить о перспективах. Но в настоящее время я хочу больше уделить внимание на следующее. Дело в том, что о вопросах, списках, о вопросах жертв оккупации, эти данные вопросы поднимались постоянно и поднимались систематически. И на протяжении всего этого времени. Отдельно говорили о политических узниках, отдельно говорили о погибших, пропавших без вести, о насильственных исчезновениях. При этом наша задача состоит в том, что вся проблема, я бы даже так сказал, состоит в том, что об этом говорят, но законодательно в Украине четко не обозначено, кто является политическими узниками. При этом к нам, как к Крымско-Татарскому молодежному ресурсному центру, неоднократно обращались и обращаются государственные ведомства, в частности, Министерство по временно оккупированным территориям. Сейчас в данном случае оно реорганизовалось и называется Министерство по реинтеграции оккупированных территорий и внутренне перемещенным лицам. К нам также обращалось Крымское управление национальной полиции Украины, прокуратура Автономной Республики Крым, для того, чтобы сопоставлять эти списки. К сожалению, списков существует много разговоров о различных списках, и не всегда списки соответствуют. И часто мы видим, что списки, которые озвучивает, к примеру, омбудсмен Украины, они не совсем соответствуют с теми списками, которые, к примеру, обозначает Министерство иностранных дел Украины, или не совсем соответствуют с теми данными, о которых говорят правозащитные организации. Да, были попытки, они в принципе и есть, когда при Министерстве иностранных дел Украины создана платформа, и, соответственно, правозащитные организации коммуницируют между собой для того, чтобы хотя бы были более четко выстроены те данные, которые существуют. Но постоянно существовала проблема, кто находится конкретно в колониях, кто конкретно находится в СИЗО, кто конкретно является преследуемым, можно ли их считать политузниками или нет. Или, к примеру, постоянно возникали вопросы и возникают на сегодняшний день, кого можно отнести к жертвам, которые были насильственно выкрадены, можно ли считать их пропавшими без вести или, скажем, убитыми. И, соответственно, конечно же, очень важно, чтобы разбираться в этих вопросах, нужно их классифицировать. И поэтому Крымско-Татарский ресурсный центр еще осенью 2019 года начал работать системно над разработкой классификации. И в рамках данной классификации мы выделили несколько категорий. Но первая категория – это политзаключенные и преследуемые оккупированной властью по уголовным делам за период оккупации Крыма. И, соответственно, в эту категорию мы выделили несколько показателей, несколько компонентов. То есть в данном случае мы говорим о 5 компонентах. Вот осужденные и отбывают наказание непосредственно в колониях. Я дальше вернусь к электронной таблице, но я рассказываю сейчас о предыстории всего этого процесса.
Соответственно, те люди, которые непосредственно находятся сегодня в колониях, и те люди, и, соответственно, они имеют приговоры, в большей части или в основном они все находятся на территории Российской Федерации. Потому что в Крыму как таковых колоний нет. Второе. Имеет ограничение или испытательный срок. Это те люди, которые находятся под домашним арестом, или те люди, которые освобождены, но в отношении них действует административный надзор, к примеру, до 7, до 8 лет, это разные сроки. И совсем недавно мы знаем, что были освобождены, они отбыли свои сроки в тюрьмах, но это не значит, что они сейчас свободны, они находятся под административным надзором. Следующая категория – это освобожденные. Вот, когда мы говорим, вернее, компонент категории, когда мы говорим об освобожденных, вот дело в том, что на наш взгляд Крымско-Татарского ресурсного центра, те люди, которые были политзаключенными, они оставляют, этот статус должен оставаться за ними на всю жизнь. Как, к примеру, диссиденты в советские времена, коммунистические времена. И поэтому мы здесь четко должны обозначать. Вот, к примеру, Олег Сенцов, или, допустим, Владимир Балов. Ведь они были политзаключенными, но все равно этот статус за ними остается. И поэтому мы выделили отдельный компонент от тех людей, которые освобождены, но просидели в российских тюрьмах на протяжении года, полугода, 3-4 лет или 5 лет. Далее, следующий компонент – это преследуемые. Вот как раз таки это очень важный такой компонент, потому что, причем мы выделяем только преследуемых по уголовным делам, потому что, если мы будем говорить по административным, то здесь, конечно, будет список очень большой, и полностью его проконтролировать очень тяжело. Это связано с тем, что действительно в первые годы, особенно начала оккупации Крыма, когда люди выходили, перекрывали дороги, когда люди проявляли свою активность, в отношении них были административные, скажем, их обвиняли в административных нарушениях и, соответственно, их штрафовали. Поэтому в данном случае мы в эту категорию не включаем, мы только включаем тех людей, в отношении которых заведены уголовные дела, в отношении которых Российская Федерация объявила в розыск не только на уровне национального, скажем так, всеобщероссийского розыска, но в том числе и международный розыск. И, соответственно, мы со своей стороны системно работаем над тем, чтобы собирать эту информацию. Далее, следующая категория – это погибшие за период оккупации Крыма. Вот здесь это действительно очень такая вот непростая категория, и часто возникают вопросы, почему мы одних относим к жертвам, других не относим к жертвам, а ведь на территории оккупированного Крыма ведь люди умирают, погибают в ДТП и так далее. Поэтому мы выделили следующий компонент, разделили на 4 компонента. Это жертвы политических репрессий, это те, которые именно по политическим мотивам, особенно в первые годы оккупации Крыма, были насильственно выкрадены и убиты. Вот примером является первая жертва такая, это Ильшат Аметов. Далее жертвы дискриминации, расовой дискриминации. Вот, к примеру, есть случаи, когда это связано с тем, что, к примеру, Иванюк, когда есть информация о том, что он был забит только из-за того, что он стремился говорить на украинском языке. Или другие были случаи, когда были убиты именно крымские татары, и это было опять же связано с мотивами именно расовыми. Следующая категория – это жертвы террора. Вот здесь как раз таки убийство в упор украинских военнослужащих, их можно отнести к террору. Или там, допустим, та ситуация, которая возникла в Керчи. Ведь в украинские времена до оккупации абсолютно мы никогда не слышали о том, что могли бы, или даже не могли предположить, что могут быть террористические акты. Но в Керчи произошел террористический акт, в результате которого погибли десятки людей. И вот как раз таки вот эту категорию людей погибших
они являются жертвами террора. И это произошло в момент или в период, когда оккупационная власть или Российская Федерация контролирует территории оккупированного Крыма. И, соответственно, она не смогла предупредить террористический акт, а может быть и имеет какое-то причастие. Мы не можем тут утверждать, но во всяком случае мы не должны забывать и не должны не говорить о данных жертвах. Далее, жертвы полицейского произвола. Почему мы выделили еще эту категорию? Потому что действительно мы собирали информацию о том, что пусть даже обычные преступники, они погибли в результате в СИЗО, в следственных изоляторах, через, так сказать, повешение или через перерезание горла и так далее. Вопрос другой. Почему оккупационная власть, которая контролирует такие режимные объекты, как СИЗО, и, соответственно, там запрещено иметь острые предметы, там запрещено иметь веревки, шнурки, ремни и так далее, при этом мы узнаем о том, что люди якобы наложили на себя руки. Вот поэтому вот здесь мы выделяем отдельную категорию, потому что мы не можем приравнивать Ришата Аметова, к примеру, с людьми, которые погибли в результате полицейского произвола. Поэтому и дальнейшим этапом уже этого процесса у нас появилась идея создать электронную базу, с помощью, чтобы она была общедоступная, чтобы она была очень проста в работе с ней, для того, чтобы каждый, либо родственник политузников, жертв, либо, скажем, сами политузники, в принципе, если у них будет такая возможность, могли зайти на сайт Крымско-Татарского ресурсного центра. И я хочу продемонстрировать, вы увидите тут на телевизоре, это сайт Крымско-Татарского ресурсного центра. Справа вы можете увидеть такое окошко, которое называется «Жертва оккупации». Соответственно, когда мы говорим о... Я вот сейчас даже постараюсь свернуть, вот просто мы зашли пока просто на страницу. Теперь я хочу сказать о том, что мы сразу же, для того, чтобы эта информация была доступна, потому что к нам в том числе обращаются представители посольств, представители миссий, в том числе в ОБСЕ, в Совете Европы, Европейского Союза, ООН. И поэтому мы нашу информацию сделали на нескольких языках, потому что страница сайт Крымско-Татарского ресурсного центра имеет 4 страницы на 4 языках. В данном случае я открыл крымско-татарскую страницу. Далее украинская страница, и, соответственно, вы видите окошко и все данные как на крымско-татарском языке, так и на украинском языке. На английском языке тоже вы видите окошко, и на русском языке. Итак, возвращаемся мы непосредственно к самому окошку. Жертвы оккупации Крыма. Вы видите диаграмму, которая как раз таки распределена по той классификации, о которой я говорил. Здесь, и причем эта диаграмма рабочая, вы можете кликнуть наведением курсора на каждую из позиций, на каждый из компонентов. Вот, к примеру, освобожденный 44, далее преследуется 26, далее осуждены отбывают наказание в колонии 42. Далее имеет ограничение или испытательный срок 22. И далее те, которые находятся непосредственно в СИЗО, 56. Соответственно, вы можете получить список данных об этих людях. Вот, к примеру, возьмем осуждены отбывают наказание в колониях. Я нажал, кликнул на данный компонент. И, соответственно, вышел список людей, это полный список, 42 политических заключенных Крыма, отбывающих сроки в колониях. И, соответственно, вы можете увидеть фамилии всех тех людей, которые находятся непосредственно в колониях, то есть на территории Российской Федерации, в отношении которых уже вынесены приговоры. И, соответственно, следующего листая дальше, вы можете увидеть из них сколько представителей коренного крымско-татарского народа.
В данном случае 23 политзаключенных Крыма, отбывающих сроки в колониях из числа крымских татар. И, соответственно, все 23 представителя коренного крымско-татарского народа, которые находятся непосредственно в колониях. Далее, я хочу обратить внимание, что соответственно, вы можете таким образом кликнуть любую из колонок данной диаграммы и получить информацию. К примеру, 44 освобожденных политических заключенных Крыма. Соответственно, это общий список. Те люди, которые были освобождены, или у которых закончились сроки, или те люди, которые были обменены, да, благодаря обмену сегодня находятся на свободе. Здесь, соответственно, и Олег Сенцов, и Семена Николай, и Таир Смедляев, о котором мало кто, возможно, слышал, но те люди, которые системно занимаются этим вопросом, конечно же, могут очень легко назвать эту фамилию и имя. И, соответственно, отдельно идет даже ниже список 29 освобожденных политических заключенных Крыма из числа крымских татар, то есть из числа представителей коренного крымско-татарского народа. Далее, возвращаясь опять же к этому окошку, мы видим внизу показать больше диаграмм. Вот здесь нажимаем мы кликаем на данный показатель, и, соответственно, мы здесь видим все графики, вернее, все диаграммы, и, соответственно, в соответствии с нашей классификацией. Мы разобрали с вами же политических заключенных и преследуемых. Теперь перейдем к следующей категории. Это погибшие за период оккупации Крыма. И здесь, соответственно, вы очень легко можете увидеть, что на данный момент, по данным Крымско-Татарского ресурсного центра, 51 человек погибшие за период оккупации Крыма, 21 из которых представители крымско-татарского народа. Соответственно, вы здесь, вот я курсором навожу, видите в соответствии с нашей классификацией: жертвы политических репрессий, жертвы дискриминации, жертвы террора и жертвы полицейского произвола. Вот теперь мы можем также путем кликания увидеть или получить списки, которыми вы всегда сможете воспользоваться. К примеру, жертвы политических репрессий. Синяя у нас графа, синий сектор. И вот у нас получается Аметов Ришат, Асанов Эдем. Это как раз таки первые месяцы оккупации Крыма, когда Ришат Аметов, мы знаем о том, что он выходил на одиночные пикеты и, соответственно, был нацистом выкраден, и его тело было найдено через 2 недели почти. Асанов Эдем, также была ситуация, что нашли его тело, и, соответственно, оно по данным близких все-таки было полностью изувечено. Или, к примеру, жертвы террора. Вот 29. Это один из наиболее такой длинный список. Это жертвы террора за период оккупации. Это общий список, в том числе все те люди, которые погибли в результате террористического акта в Керчи. И, соответственно, из них крымских татар, к примеру, это те люди, которые погибли от насилия уже не в первые периоды, а в более поздние сроки. Кстати, пользуясь случаем, пока я дальше кликаю, я хочу поблагодарить родственников жертв оккупации Крыма. Хочу поблагодарить адвокатов, хочу поблагодарить юристов, которые предоставляют информацию. Понятно, что когда мы кликаем и выходит страница, то полный список, то понятно, что мы не прописали полностью все данные. Эти данные хранятся, они есть в базе Крымско-Татарского ресурсного центра. Но поскольку это более полные данные, и мы можем их предоставить только при необходимости тем квалифицированным или органам компетентным в этом направлении, для того, чтобы они могли получить более полную информацию, допустим, когда был арестован, по какой статье, какой срок, когда был приговор, или, к примеру, когда был убит, в какой период, каким образом, или, например, когда был выкраден насильственно, в том числе и видеосъемки, которые у нас есть по некоторым как раз таки насильственно выкраденным.
И как раз я перешел к следующей категории, это жертвы насильственных исчезновений, или те люди, которые подверглись насильственному выкрадыванию, да, я бы так бы сказал по-русски. Итак, по данным Крымско-Татарского ресурсного центра, 18 жертв насильственных исчезновений за период оккупации Крыма, 13 из которых это представители крымско-татарского народа. Итак, почему у нас здесь только два компонента? Дело в том, что сам процесс, мы можем много говорить о насильственных исчезновениях, мы можем много говорить и проводить акции или там пикеты в отношении тех или иных пропавших без вести людей. Но очень важно в первую очередь, по отношению к кому из этих людей были подготовлены документы и поданы, допустим, в Европейский суд по правам человека. В отношении кого из этих людей были поданы документы непосредственно в рабочую группу ООН по насильственным исчезновениям. И, соответственно, для того, чтобы мы четко могли ориентироваться в этой ситуации, открыла ли или разыскивала ли оккупационная власть тех или иных людей. И поэтому мы здесь сделали две подкатегории или два компонента. Первый компонент — это те, которые объявлены в розыск не украинскими компетентными органами, а еще раз повторяю, а оккупационными. И, соответственно, объявленный в розыск вы можете нажать и, соответственно, увидеть, в отношении кого все-таки оккупанты размещали данные на своих ресурсах информационных и, соответственно, заявляли о том, что они находятся в розыске. И, соответственно, из них сколько крымских татар, в данном случае все крымские татары. Далее. Другая подкатегория — это не объявленные в розыск. И здесь мы опять же показываем из них сколько крымских татар, представителей коренного народа, и общий список. Вот здесь и остается вопрос. Оккупационная власть до сих пор так и не расследовала эти дела и даже не объявила их в розыск. И, соответственно, речь идет о том, что, как дальше или что может быть предпринято в отношении данных пропавших людей. Итак, я хочу еще раз обратиться для того, чтобы ко всем людям, и в том числе к родственникам, если особенно мы возвратимся к категории политических заключенных и преследуемых, в принципе, да, по каждой категории, на самом деле, из-за того, что особенно в первые годы оккупации, многие люди просто боялись сообщать о том, что насильственно выкрадены их родственники. Поэтому мы просим, обращайтесь к нам, обращайтесь, пишите нам, и мы готовы учесть, собрать информацию и непосредственно пополнить эти списки. Вы смотрите, работайте с этими диаграммами, изучайте эти списки для того, чтобы вы могли дополнить теми людьми, о которых, возможно, мы забыли. Опять же, возвращаясь к политическим заключенным и преследуемым, вот как раз таки подкатегория преследуемые, она у нас такая вот фиолетового цвета. Здесь речь идет о том, что практически, вот насколько нам известно, практически чуть ли не раз в 2 недели появляется информация, что Российская Федерация подает в розыск людей. Именно, особенно представителей крымских татар, проукраинских активистов. И на самом деле мы стараемся отслеживать и в первую очередь стараемся показывать и включать в эти списки для того, чтобы, во-первых, сами люди знали, что они находятся в розыске, и им небезопасно ездить в какую-либо страну. С другой стороны, мы готовы оказывать содействие, и мы это уже предприняли неоднократно, для того, чтобы, во всяком случае, сделать встречный запрос в центральный офис Интерпола, для того, чтобы и дать полностью обоснование, что это политически преследуемые, и, соответственно, чтобы эти люди как минимум хотя бы могли посещать свободно западные страны. К примеру, я хочу сказать о себе, потому что я объявлен в международный розыск был по решениям судов оккупационных, и, соответственно, мы со своей стороны сделали все, чтобы я мог свободно посещать
во всяком случае, западные страны, куда я езжу без проблем и не беспокоюсь за то, что меня могут арестовать. Другой вопрос, действительно, я задумался о том, могу ли я ехать в страны СНГ или в другие третьи страны. Но тут, во всяком случае, я уже знаю, что прежде чем я буду выезжать, я буду собирать информацию, грозит ли мне опасность или угроза моего ареста. Поэтому вот здесь, в этой категории, я допускаю, вернее, под категории, я допускаю, что кого-то, может быть, и мы не включили, о ком-то, возможно, мы забыли. Поэтому мы опять же обращаемся ко всем вам, к родственникам, к адвокатам, присылать информацию об этих людях для того, чтобы мы могли дополнить. И, соответственно, в том числе, я уверен, что эти вещи отслеживают и спецслужбы Российской Федерации. И, соответственно, мы это делаем целенаправленно, чтобы спецслужбы Российской Федерации, оккупанты четко понимали, что мы полностью контролируем этот вопрос, что мы полностью работаем над тем, чтобы те люди, которые пропали без вести, все-таки оккупанты расследовали эти дела, что те люди, в отношении которых они проводят репрессии, чтобы они знали и понимали, что угроза оккупантов постоянно висит над их, скажем, головами. И поэтому в этом случае нам нужно очень четко, скажем, очень четко это все контролировать. И хочу еще раз напомнить, что всем тем людям, представителям оккупационной власти, которые совершают данные преступления, которые выносят незаконные приговоры, которые арестовывают людей, которые проводят пытки в отношении наших соотечественников, они все рано или поздно сядут на скамью подсудимых и будут отвечать за свои деяния. И это уже другой этап, над которым мы сегодня активно работаем. Это этап по персональным санкциям. И каждый из вас на самом деле окажется на скамье подсудимых и будет в списках, и вы будете невъездными ни в одну из цивилизованных стран. Ну, я в принципе попытался все рассказать, и я думаю, что есть или будут, возможно, вопросы. Единственное, я хочу ответить на вопрос, который был задан еще до пресс-конференции. На вопрос прислала Ольга Юрченко. Вопрос выглядит таким образом. Почему, на ваш взгляд, МИД Украины занижает статистику по политзаключенным? В заявлении МИД в связи с 4-й годовщиной запрета оккупантами Меджлиса указывается, что около 120 граждан Украины, большинство из которых являются крымскими татарами, осуждены Россией по политическим мотивам и незаконно содержатся на территории Российской Федерации и временно оккупированного Крыма. Значит ли это, что МИД не принимает во внимание информацию правозащитников, общественных организаций? Почему такие расхождения в количестве подвергающихся преследований крымчан? И если существует такой разрыв, как можно надеяться на то, что украинские власти будут стремиться освободить всех своих сограждан, если они даже не имеют представления о количестве крымских политзаключенных? Спасибо заранее. Я думаю, что в основном вот в своем спиче я частично ответил на данный вопрос. Дело в том, что действительно я не могу обвинить и не могу говорить о том, что занижает, потому что здесь сказано около 120 граждан. Если мы вернемся опять же к нашей диаграмме, то те люди, которые непосредственно находятся в застенках ФСБ, непосредственно в СИЗО или в колониях, это 56 человек в СИЗО и 42 человека находятся в колониях, то есть 98 человек. То есть это меньше, чем 120. Понятно, что если мы к ним еще прибавим тех людей, которые находятся под домашним арестом, или правильнее будет, имеют ограничения или испытательный срок, то, конечно же, будет чуть больше 120. Кроме того, я уже отвечал на тот вопрос, что действительно при МИДе существуют платформы, где собираются правозащитные организации и обсуждают. Но я думаю, что основной проблемой этого вопроса является то, что нет закона
о политических заключенных в Украине и нет четкой дефиниции, кого мы можем относить к политическим заключенным. Поэтому в данном случае я не могу обвинять МИД, потому что мы с МИДом также стараемся и сотрудничаем, и активно сотрудничаем. Так же, как и не могу обвинять другие ведомства Украины. Другой вопрос, что нам действительно нужно сделать все, чтобы у нас была четкая, был принят закон о политических заключенных, о политических узниках, и, соответственно, было четкое понимание, кого мы можем отнести к политзаключенным. Потому что, к примеру, я еще могу привести пример, есть некоторые расхождения, по поводу, допустим, включать или не включать в списки. Вот, к примеру, ситуация с Долгополовым и его сожительницей. Крымско-татарский ресурсный центр, наши эксперты приняли решение, что нужно все-таки включить. Некоторые, мы знаем, правозащитные организации их не включали в списки политузников. Но почему мы приняли решение включить? Да потому что, с одной стороны, Долгополов якобы, будучи военнослужащим украинским, перешел на сторону Российской Федерации. Мы не знаем по каким причинам, и это не наша компетенция, мы не будем лезть в этот вопрос. Но то, что он гражданин Украины, и он сегодня преследуется оккупантами, мы его сегодня включаем, потому что его обвиняют в шпионаже. И мы считаем это политической, и это является политическая статья. Другой вопрос, что после освобождения украинские компетентные органы должны разобраться, является ли он преступником, коллаборантом или предателем для украинского государства. Это уже другой вопрос. Поэтому в данном случае Долгополов присутствует в наших списках. Другой интересный случай, с которым мы столкнулись, это ситуация с Минасом и МИДом. Минасов и МИД рассматривался по двум срокам. И дело в том, что первично он был у многих в списках, как политузник, но он просидел буквально там несколько месяцев, был освобожден, но возникла другая проблема. Другая проблема, когда через некоторое время произошел случай, когда произошла драка, в рамках этой драки, опять же на политической основе, и из-за этой драки он был осужден и находится сейчас в колонии. И на самом деле, в том числе, он в определенный момент выпал из списков Крымско-татарского ресурсного центра. Соответственно, когда мы сами узнали от него и узнали, что он находится в колонии, и получили все практические дела, кроме того, мы получили информацию о том, что он самостоятельно смог дойти подал кассационную жалобу в Верховный суд Российской Федерации и смог сократить свой срок на 8 месяцев, это говорит о том, что человек борется, он старается бороться за свои права и старается бороться за свое освобождение. Конечно же, первое, что мы предприняли в этом случае, мы, как раз сроки позволяли, и мы подали в Европейский суд по правам человека именно заявление по делу Минасова Эмиля. Вот поэтому все эти процессы, они такие, я бы сказал, динамичные. И поэтому мы системно должны над этим работать. И мы не говорим, что вот данная диаграмма и данная классификация, она является идеальной. Но мы призываем всех работать всем системно, дополнять, систематизировать. И я думаю, что подобная классификация, особенно по политическим узникам, она обязательно должна в том числе и отразиться в законе. Для того, чтобы мы четко понимали. И действительно, чтобы те даже освобожденные политузники, они всегда были в числе уважаемых людей в Украине, несмотря на их возраст, несмотря на сколько время пройдет, для того, чтобы мы к ним с уважением относились как борцов за Украину, за целостность Украины, и чтобы наши последующие поколения понимали и уважали их, как мы сегодня уважаем диссидентов коммунистического режима в советские времена. Далее, если есть вопросы, я готов еще ответить. Но я хочу все-таки, поскольку уже... Если нет вопросов, я опять же хочу поблагодарить команду Крымско-татарского ресурсного центра, экспертов Крымско-татарского ресурсного центра, потому что подобные идеи, подобные разработки, подобная систематизация, потому что это действительно процессы глубокого анализа, процессы системного обдумывания всех этих процессов.
Ну и кроме того, мы говорили неоднократно, что мы работаем в том числе на кампании, скажем, «Крестный отец» или в крымско-татарском варианте «Бабалыр», да, или «Отцовство», чтобы политики известные, мировые политики брали шефство. Но понятно, что любой политик не захочет запятнать свою репутацию, и он не будет выступать в поддержку, скажем, осужденного по террористическим статьям, я бы сказал бы так. Но наша задача доказать, разъяснить и объяснить политикам, что эти люди, они огульно обвинены, и они не являются террористами, и они должны быть на свободе, они должны вернуться к своей семье, и они являются обычными мирными людьми, которые просто хотят жить по своим традициям и быть рядом со своими детьми и со своими семьями. Но поскольку уже вопросов больше нет, я хочу поблагодарить всех, кто был в прямом эфире. Я думаю, что мы будем совместно продолжать данную работу, и наша задача как можно стать более сильным голосом тех политзаключенных, которые сегодня находятся в застенках ФСБ. Спасибо.